Решила я в момент, когда я поняла, что я уже не могу молчать и не могу бездействовать в ситуации, где моя страна начала, я этому говорю, война. В моем государстве это называют спецоперацией. И я поняла, что просто нет другого, для меня лично, выхода, чем сделать что-то. Целью будет то, что мы создадим видео, которое впоследствии будет отправлено в Россию для борьбы с пропагандой. Ну и в том числе хочется еще раз обратить внимание всего мира на то, что даже после 2 месяцев, когда люди начинают забывать, ничего не закончилось, но должно закончиться как можно скорее. Я знаю, что у очень многих людей нет возможности открыто высказываться по разным причинам. Кто-то не встречал на улице, я не знаю, русских, кто-то сдерживается из-за того, что, из-за каких-то правил приличия или что-то в этом духе. Я хотела дать возможность абсолютно всем высказаться и абсолютно всем поделиться теми чувствами, которые сейчас многих сжирают изнутри. Например, вот люди из Украины, которые приезжают сюда, соответственно, убегая от ужасов войны, часто говорят мне о ненависти, о том, что они меня ненавидят, о том, что я их враг, и я останусь им на долгие годы. И я это принимаю и становлюсь приемником, соответственно, реакции. Грустно, что это должно было лечь на плечи девушки, потому что я считаю, что уже давным-давно люди из моего государства должны были выходить и просить прощения открыто или хотя бы дать возможность с собой общаться. И мне непонятно, почему этого не происходит. Суммарно, думаю, около 50 людей точно были, возможно, больше. Это зависит, на самом деле, скорее от того, откуда человек, потому что, соответственно, наверное, все-таки больше негативного. Я, в принципе, это понимала и в начале, поэтому, да. Но многие, допустим, чехи говорят и слова поддержки, уверяют меня, что это не моя вина. Вот. И говорят, что все будет в порядке, чтобы не было войны классической. Мама знает. Сначала она относилась с огромной осторожностью, потому что очень сильно волновалась за меня, очень боялась, что мне могут нанести физический вред. И задавала вопрос: тебе что, это больше всех надо? А, видимо, мне это сильно больше всех надо, потому что я не вижу подобной активности со стороны моего государства. Но сейчас она меня поддерживает, спрашивает, как прошли дни. Часто, соответственно, после сложных дней я звоню ей, мы разговариваем. И сейчас она на моей стороне.